логопед наш. Вот какой он. Вот он какой классный. Только он из Таиланда. Мы сами же в Таиланде. Вы же не видели в России таких прекрасных храмов? Не видели? Значит, это во Вьетнаме. А так узнайте, что вот это за шифрованные буквы. Ой. Здесь еще по-английски снимаются. Вот вид, что плавает водичка. Помаши рукой, пап. Все.